Может, кто знает, в чем проблема. Самокат Ультрон Т11. Заднее колесо работает нормально, а переднее вообще не работает. Но при нажатии полного привода оно само по себе вот сейчас оп, и начало крутиться. Причем, что газу даешь, оно никак не реагирует. Только заднее. При нажатии тормоза оно все равно крутится. Отключаешь кнопку, все, оно останавливается. Причем крутится с одной скоростью. Возможно, не знаю. Датчик холла. Кто знает, или есть контроллер.